Ребята, всем привет! Сегодня у нас на обзоре достаточно интересная приманка. Это Hopper Plopper Total Blue с AliExpress и его дешевая копия. Хотя все это является репликой на известную приманку от River to Sea. Лично я, как и многие спиннингисты, являюсь большим поклонником поверхностных приманок. Но конкретно к этому попперу я относился изначально достаточно скептически, как впоследствии оказалось зря. Но не будем забегать вперед, а лучше пробежимся по техническим характеристикам. Вес Hopper Plopper Total Blue заявлен 13 грамм, а по факту получилось 12,37 грамма. Вес же дешевой копии заявлен 13,2 грамма, по факту получилось 13,6 грамма. Как видим, оба параметра оказались неточны, но это в общем-то в порядке вещей для Китая, даже брендового. Хотя некоторые оригинальные воблеры в последнее время не отличаются особой точностью. Виной тому стремление сэкономить. Теперь замерим длину. Заявленная длина в Hopper Plopper Total Blue 9 см. По факту оказалось 9,1 см. У дешевой копии заявлено 10 см, и по факту получилось те же 10 см. Кстати, толщина болванок двух копий различается на какие-то десятые доли миллиметра. Похоже, эта разница обусловлена разницей в покраске. Плоппер имеет вытянутую форму, состоящую из двух частей, насаженную на центральную ось. Роль центральной оси играет толстая и крепкая стальная проволока 0,8 диаметра. Передняя часть плоппера неподвижна, а задняя представляет собой вращающийся лепесток. Именно этим хвостовым плавником плоппер создает соблазнительный гидродинамический след. И мало какой хищник может устоять перед соблазном атаковать данную приманку, будь то хоть щука, окунь или даже сом. Теперь давайте проведем визуальный осмотр. На первый взгляд болванки очень похожи. Тот же лепесток, та же передняя часть, как будто их делали на одном заводе. Однако, если внимательно посмотреть, небольшие отличия все-таки есть. Тут, например, совершенно разные жаберные крышки и плавники, а также насечки по всей поверхности воблеров. Фурнитура дешевой копии явно хуже. Более дешевые заводные колечки, крючки похуже и меньшего размера. Однако самое большое отличие кроется в покраске. Смотрите, покраска на Hopper Plopper Total Blue матовая. Она вся ровненькая, без наплывов и дефектов. Вот смотрите, поскольку мой экземпляр пережил не одну поклевку щуки, то видны следы ее зубов. Но в целом покрытие пострадало не сильно. И в общем-то для одного сезона выглядит вполне достойно. На дешевой копии покраска глянцевая и сразу же видны дефекты. Вот смотрите, на стыке двух частей виден наплыв с пузырьками. Также присутствуют другие дефекты. Краска нанесена неровно. Есть заходы на переднюю петлю и хвостовой лепесток. Видно, что покрытие очень слабое
и скорее всего погибнет на первых же поклевках. Вот, я его даже соскабливаю ногтем. Что уж говорить о щучьих зубах. Однако разница в цене у них почти в 3 раза. И это заставляет задуматься. Мне кажется, есть смысл для начала взять дешевую копию и испытать ее на своих водоемах. И если рыба будет откликаться на данную приманку, то уже можно будет купить более качественную копию. Лично мне Hopper Plopper от All-Blue очень понравился, как в общем-то и местной щуки, что подтверждено многочисленными поклевками. Это, честно говоря, одна из лучших приманок прошедшего сезона в моем арсенале. Ну а покупать или нет Hopper Plopper решать, конечно же, вам. А у меня на этом все. Всем счастливо, всем пока. Так, я сейчас All-Blue поставлю. Интересный поппер. Мало? Опа, сразу. Вот это также засада, да? Да. Это что за All-Blue? Причем еще не разловил. Ну, поклевки на него были, но... Без лопаса. Да. Лопас, что ли? Ну, как тебе сказать, у него лепесток сзади. Блин. Ух ты, сразу. По голове и походу ударил. Опа. Села. Блин, в траву куда-то зашла. Здоровая, наверное. Мы сейчас уплывем. Что-то будет стоящее. Не уверен, там травы просто дофига. Может, там уже и нет никого, не пойму. Есть. Да, по крупному, да, кажется. Ты пока не видишь. Да, это такой мангал. Все, это забрал. Блин, он. Хороший. Да. Выплив. Рабочий. Да. Опа! О, садила. Походу та же. Ах ты, в травку. О, неплохая. Красотка. Вот на такой плопопер. Это копия All-Blue китайская.